Фемас хатырску телехопшца, аусура яцнато и тапсу телехопшра пресс-центр. Уйпе минут корзиш я шо эфир ашхаку папсу телехопшра асайтача. Шибзеку хатырску с коллегача ехете пресс-конференция Артуа, стаху пасас, апсна хапарах чара хайхабы Игорь Казанба. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Мы рады приветствовать вас в пресс-центре Абхазского телевидения. Открывая пресс-конференцию, хочу представить вам нашего гостя, директора государственного предприятия «Абхазберегозащита» Игоря Казанба. Сегодня Игорь Петрович расскажет нам о ходе восстановления дороги в Кодорском ущелье, часть которой ранее была смыта, вышедшей из берегов рекой Кодор. Игорь Петрович, добрый день. Добрый день. Расскажите, пожалуйста, как сейчас обстоит ситуация на данных участках дороги? Какие работы ведутся? Ну, к сожалению, ситуация остается такой же, как была с мая месяца, потому что движение закрыто после 59-го километра. Уровень воды поднялся почти до 6 метров Кодора и в этом участке. И была подмыта скала, которая обрушилась, а по ней проходила дорога. И на сегодняшний день дороги со стороны части, значит, Сваныти там нету. Мы приступили, начали, работаем, но, во-первых, отсутствие опыта проведения таких работ. Пока чуть-чуть подучились, научились, сейчас немножко набрали какие-то темпы и работы ведутся. Думаю, что в ближайшее время мы сможем открыть движение. Какие сложности возникают чаще всего? Сложности возникают прежде всего в том, что буквально на почти вертикальной скале приходится прорубать дорогу для проезда транспорта. Это отсутствие специализированной техники, инструментов, все пришлось закупать, обучаться. И сейчас мы продолжаем, как говорится, этому учиться, но уже более-менее что-то стало получаться, и в основном всем мы обеспечены. Коллеги, вопросы? А какие сроки, когда завершение будет работы? Есть какие-то ориентировочные? Ну, если взять чисто вот скальные участки, где надо пробить дорогу, это порядка 50 метров. На сегодняшний день пройдено уже около 20. Около 20, и первые метры нам давались очень тяжело, в день выдавалось там метр-полтора, не больше. Сейчас немножко уже приспособились, выработали свои какие-то навыки. И, думаю, в течение 10 дней движение транспорта будет открыто. Там организовано небольшими мостиками, правда, не совсем удобные для перехода, потому что многие не могут при высокой высоте скалы, внизу речка, и пройти поэтому, хоть и перила сделали, и все, но не все могут пешком переходить. То есть пешеходное движение существует уже, а автомобильное, я думаю, дней через 10 будет. А в дальнейшем планируете какие-то работы проводить на всем отрезке дороги? Ну, честно говоря, весь этот участок дороги, он является федеральным, и, к сожалению, там никаких практически работ не проводилось. А вот за последние там 5-10 лет дорога, несмотря на это, осталась более-менее нормальной. Вывоз леса этими нашими машинами, которые очень сильно портят дорогу. Также строительство вот этих баз, подъем всех материалов, все, дорога сильно повреждена, и никакой эксплуатации там, очистка канав, труб, очень много воды течет прямо по дороге. Вот, не проводилось. Но уже вопрос вот после этого, как случилось закрытие, так скажем, этой дороги, ставился президентом, что необходимо заняться этой дорогой всерьез и начать вот от Цибильды. До Цибильды еще можно доехать выше. Знаете, проблема в том заключается, что можно туда было поднять технику, которая у нас имеется, дорожно-строительная техника. Но вот эти 40-50 километров, если она своим ходом будет ехать по этим камням и все, то есть практически уже она развалится, доехав на место. Мы не можем вот начать восстанавливать эту дорогу, не начав восстанавливать ее снизу, чтобы постепенно, делая дорогу, можно прийти к тем проблемным участкам. Кроме этого участка еще существует два тоже очень серьезные, которые, ну, не то, что там сегодня или завтра, но под угрозой, что
такое же может произойти с ними. То есть этой дорогой надо серьезно заниматься. И государство, руководство государства этот вопрос поставило, обсуждается, прикидывается примерно, во что это может обойтись. То есть, судя по вашим словам, здесь сыграл не только природный фактор, но и люди. То есть вы говорили, что база строится, вы как-то со специалистами консультировались, может, с геологами или с природоохранным каким-нибудь комитетом нашим, как это все делать, чтобы предотвратить? Ну, человеческий фактор, отсутствие эксплуатации. На всех горных дорогах с верхней, так скажем, со стороны скалы есть канава водоотводная, по которой вода на определенном участке собирается и по трубе сбрасывается уже в ущелье там. Здесь они все забиты, замусорены, потому что постоянные осыпи происходят, заросли, и вода течет по дороге. При движении транспорта по воде происходит размыв и уничтожение дороги. То есть здесь в основном, конечно, человеческий фактор. Но вот это то, что мы сейчас про участок, который говорим, где нет дороги, там чисто природное, конечно. Кадор бил в скалу тысячелетиями, по ней была сверху дорога, и вот эта скала полностью сошла, пласт огромный. Сейчас мы пытаемся врезаться, зайти в нее. Какова общая протяженность дороги, там, не знаю, до Ажеры или как там, конечная... 110 километров. 110 это от, скажем так, от поста ГАИ и до Ажеры, или еще это дальше, самый последний? Ну, сейчас я затрудняюсь километражом сказать, но где-то так примерно, местные говорят 110-120 километров. Это именно до Южного приюта. До Южного приюта. Спасибо. То, что мы вот сейчас работаем, это дальше Латы уже. Коллеги, есть вопросы? Скажите, пожалуйста, понятный факт, что восстановление данной дороги очень затратное дело. Но и тем не менее, те работы, которые ведутся сейчас, насколько их хватит? Ну, то, что мы сейчас в скале вырубаем, это хватит опять прогнозировать трудно, все-таки это природа, но расположение пластов так, что способствует любое землетрясение, все, они могут сойти, но в реальности до этого дорога существовала в этом месте буквально сотни лет, то она и будет существовать. Да, она может быть не удобна, проезд для одной машины и все остальное, но это надежная дорога. Именно на том участке, где мы сейчас работаем. Все остальное требует доработки, доведения до нормального условий, как дорога, чтобы работала. То есть необходимо, опять я говорю, отвод воды с проезжей части, расчистка, очень сильно заросло все. Нужны вложения, нужен человеческий труд и дорога, по которой ходил рейсовый автобус несколько раз в день. Там сохранились участки, где еще асфальт лежит с советских времен. То есть эта дорога, специально было дорожное управление, которое занималось эксплуатацией именно только вот этой дороги. А на пути там еще, по-моему, один или там два тоннеля. Вот их состояние тоже интересно. Исследовали вы? Маленький, так скажем, туннель дальний, если брать от моря, относительно в нормальном состоянии, разбита полностью проезжая часть. Вот. Большой туннель, появились трещины, вывалы. Приглашались специалисты из Сибири, туннельщики, которые обследовали это все, смотрели. И они представили свою смету, но очень дорогостоящий вид работы. Хотя, как говорится, от этого не уйти, все равно этим надо заниматься. На сегодняшний день большой туннель, можно сказать, не аварийный, но не в удовлетворительном состоянии находится. А малый он нормально. Спасибо. В программе инвестиций на 2017-2019 годы прописано достаточное количество мероприятий, которые ложатся на плечи вашего предприятия. Скажите, пожалуйста, насколько вы готовы? Ну, мы, как говорится, рады этому. Хотя, куда приходим мы, там везде случается какая-то беда, несчастье, стихийное бедствие. Рады тем объемам, которые сегодня должны попасть в наше предприятие, мы будем обеспечены работой. Практически техника, ну, сейчас на 90% вся восстановлена, находится на ходу.
И реальные задачи, объемы, которые поставлены будут перед нами, мы выполним. А какие именно, какая задача на ваше управление возложена, на ваше ведомство? И хотел уточнения, может, я пропустил, прослушал, этот ремонт, который на данный момент ведется, это за местный, как говорится, бюджет? Это финансируется местным бюджетом, да. Угу. Ну, в смысле, республиканским бюджетом. Да, а вот в рамках комплексного плана какие объекты или какие задачи перед вами стоят? Ну, это начнем с самой большой нашей задачи, это постоянное подтопление улиц и домов в Сухуму, по улице Чамба, потом все вот эти мелкие речки, которые занимались, вернее, выполняли функции водосброса воды с улиц, они тоже очень замусорены, заросли. Есть незаконные захваты, так скажем, человеку вроде что-то случилось, 2 метра, 3 метра забор сдвинул в сторону речки, забетонировал себе, обеспечил какую-то площадь, территорию, а все это происходит в сужении, и все. Вот, наверное, Сухумчане обратили в последнее время, несмотря на очень сильные дожди, вот зона маяка и та часть не так сильно подтапливается, потому что абхазское пароходство своими силами прочистило выход в море, бухты. И сброс воды не полностью, а частично, для того, чтобы они могли там корабли заходить, выходить, что-то. И это намного уже улучшило ситуацию. А если все полностью сделать, то, знаете, жить на берегу моря и тонуть, как-то не все понимают, почему. Какая сумма отведена на эти строительные работы? Сметная документация. Именно по Кодору. По Кодору вы имеете в виду? По Кодору более 1 000 000 рублей будет выделено вот именно на восстановление аварийного, так скажем, проезда, ликвидацию вот этих последствий. Есть вопрос? Помимо именно Кодорской дороги, конечно же, параллельно есть работы, которые ведутся вашим предприятием. Вы можете их отметить? Помимо Кодорской этого объекта небольшого, ну, мы выполнили работы по восстановлению дороги. Сейчас в селе Верхняя Шера заканчиваются там работы. Выполнили работы по защите железнодорожного полотна. Это в районе речки Репрова, в Гаграх. Потому что во время шторма практически было, рельсы уже в воздухе висели. К сожалению, объектов есть, но они все такие незначительные. Для организации, где почти 100 человек работает на сегодняшний день в усеченном, так скажем, составе, эти объемы маловаты и возникают различные трудности именно в выплате зарплаты, содержание той же техники. И в основном все эти объекты, которые сейчас мы выполняем, были из республиканского бюджета финансирования. Но вот надеемся на эти инвестиционные программы, которые дадут возможность больших объемов освоения, и, соответственно, у нас это уже улучшится ситуация, и технически мы чуть-чуть подрастем, и, думаю, численно тоже расширится и организация. Желающих много, каждый день приходит, просится на работу, все. Разные, правда, люди, но проблем не будет, думаю, с кадрами, потому что люди ищут работу, хотят работать. И если у нас будут вот эти большие объемы, мы, как говорится, покажем себя немножко лучшим видите, чем на сегодняшний день. Игорь Петрович, скажите, пожалуйста, раз уж мы заговорили о кадрах, насколько в вашем предприятии квалифицированные кадры? И есть ли у вас возможность для того, чтобы отправлять своих сотрудников, работников на повышение уровня квалификации и так далее? К сожалению, это очень острый вопрос. Именно профессионалов по этому у нас практически нет. Но много талантливой молодежи, которая хочет учиться, и у них это получается. Но и являются они, опять-таки, вот, как я говорю, самоучками. Вот. А такие специалисты, как, так скажем, рабочие профессии, сварщики, там, механики, механизаторы, все это есть. Очень много в первое время
помогала, поддерживала. Это, так скажем, кузница вот этих кадров в городе Ткварчал, которые просто, это было 10-15 лет тому назад, брали с собой талантливых молодых ребят, сажали. И сегодня они выполняют уже сами самостоятельные рабочие, механизаторы любой сложности работы, на любом виде техники не могут. То есть у нас уже как бы свои кадры выросли. А вот с инженерным составом немножко сложно, да. Не все хотят учиться, это не совсем модной профессии, там, гидротехника, гидрогеолога и все остальное. Сегодня есть тенденция экономист, юрист, ну и, конечно, медики. Коллеги, есть вопросы? Если вопросов нет, благодарим вас за сегодняшнюю пресс-конференцию. Спасибо вам, дорогие коллеги. Табуб. Телехопштай школа харшует яха пресс-центра Джадшахтаз абсна агварахчара яхабы Игорь Казанба. Абриала пресс-конференция харкшу питабуб яха хопшу зиге яйва хайкшара канза абзирас.